Шановні харків'яни, я знову ж вам кажу доброго ранку. Сьогодні п'ятниця, і це говорить про те, що саме сьогодні в нас постійна рубрика, ну, це я її так називаю, отже, е «Хзо Харків. Чому так? Тому що сьогодні у нас у гостях, як завжди, як кожну п'ятницю е представник. Харьковского зоопарку Лиза Ткачева, доброго ранку. Доброе утро. Сегодня я уже знаю, мы будем разговаривать самое про кенгуру. Да, действительно, так? мы сегодня будем говорить про кенгуру, потому что это на самом деле очень интересное животное, и оно все продолжает нас удивлять как ученых, так и в принципе угу. просто людей. Начиная с их рождения, рождаются они очень маленькими такими как горошек существами, потом живут в сумке, что для всех известно и сначала такие неуклюжие, смешные животные, но очень скоро превращаются в действительно очень сильных и таких грациозных, грациозных животных, поэтому действительно они очень интересны. А что сделать, вот, например, если что, э, что будет с малышей, так, э, кенгуренком, э, если он не будет находиться так у своей там мамки у сумки, что с ним будет? Ну, она погибнет, угу. потому что они рождаются когда им только 7 недель. То есть, действительно, вот такие вот маленькие существа, еще недоразвитые, и уже они должны преодолеть путь к сумке э, мамы. Э, если они этого не делают по каким-то причинам, может такое быть, что просто э, кенгуренок падает на землю, то мама ему тут ничем не может помочь, потому что, действительно, они очень маленькие, и она просто даже если попытается поднять, то у нее это не получится. Mm -hmm. Поэтому ну, тогда животное погибнет. Но ну, чаще всего у них как-то, видимо, это все заложено, все-таки они добираются все до сумки, долго, да? Да, и у них все хорошо. Угу. Um, вообще <свят> кенгуру – это все, всем известно, что они живут в Австралии. Это um, как бы и достояние, и проблема Австралии. Uh, кенгуру популяция в два с половиной раза больше, то есть их самих, чем население Австралии. Если, например, uh, популяция кенгуру 20, э, нет, 54 миллиона угу. uh, особей, то 24 миллиона людей. Живет а в Австралии. Просто, что мы их так богато? Ну вот у них действительно очень благоприятные условия для их развития, и поэтому они вот, размножаются очень так быстро, и поэтому их действительно очень много. Даже в Австралии есть институты, которые занимаются изучением развития и ищут способы, как немножечко сократить популяцию, потому что действительно для местных жителей ну, это действительно проблема, их очень много, они буквально везде, угу. и это создает как бы проблемы и для людей, и для самих кенгуру, потому что они часто попадают и под машины, и в принципе, просто бывают периоды, когда они могут и напасть на человека, то есть это действительно вот такая вот проблема. Я не могу себе уявить, в Австралии кенгуру находятся, как у нас там собаки, там та кошка. То есть я иду по улице и может порядок за мной, там бегти кенгуру, это нормально? Да, да, это нормально. Они в принципе, я думаю, уже к этому привыкли. Это вполне нормальное явление, но ну, естественно их не держат дома, как ]Unfellow. у нас собак или кошек. Но вот просто их такое количество, что они уже от и у людей и бывают и заходят там и во дворы людей. Ну, то uh -huh. есть это нормальное явление для Австралии. А як так сталося, що ось ну я розумію, що вони взагалі-то лише в Австралії так, ось вони так там живуть. Далі вони існують лише у зоопарках. Да, да. Тобто інші країни для них взагалі не підходять як середообітання? Так, да. взагалі ізначально э, були кінгуру і в других. Э... Как бы континентах, mm -hmm. да? Но так сложилось, что действительно в остальных континентах для них очень много угроз, то есть много хищников. В Австралии хищников в принципе как таковых немного. Mm -hmm. Единственные вот их враги это собаки дикие динго, они называются. И тех завезли люди около 200 тысяч лет назад. Ну то есть как бы изначально там вообще в принципе хищников как таковых не было. И поэтому вот именно в этом, на этом континенте Остались э, кенгуру. Вот. А насчет динго, это действительно для них угроза, но ну, тоже э, кенгуру такие тоже интересные животные в этом плане. Они передвигаются прыжками всем mm -hmm. известно э, и могут э, набирать скорость до 60 км в час. Ну вот это предел скорости. что-то? Да-да. То есть они перемещают только двумя ногами одновременно. Э, по отдельности они ими не могут шевелить, только когда плавают. Mm -hmm. И ученые до сих пор не могут понять, как вообще так произошло, но вот когда они плавают, они могут передвигаться. Mm -hmm ногами а вот при движении только Лучше двумя одном, ногами да одновременно и прыжки у них достаточно э, высокие и длинные в высоту они могут прыгнуть до 3 метров и в длину до 9 метров mm -hmm. это действительно такие внушительные показатели и собаки Динго, э, вот они конечно бывают ситуации когда они ловят все-таки кенгуру но чаще всего его просто тяжело но, догнать они текают видных нет они гонятся они в принципе могут набрать такую же скорость как и кенгуру но тут у Кенгуру тоже свои плюсы во время прыжков они э, не так много энергии им на это нужно, чтобы uh -huh. передвигаться. То есть э, и тут тоже свои особенности. У кенгуру на самом деле очень сильные задние ноги, но дело даже не в этом. Тут секрет таится в их анатомии. Э, ноги у них устроены задние таким образом, что через них проходят э, жилы, которые идут от бедра и до кончиков пальцев. Uh -huh. И эти жилы работают как пружина. То есть когда она э, кенгуру э, ногу выпрямляет, тогда эта пружина, как бы, ну не пружина, жила эти угу. растягиваются и при прыжке они с силой сжимаются, да, то есть э, они по сути даже на это не так много энергии тратят, поэтому могут То есть все так вот бывает и видбывает. Да, да, само по себе и действительно за ними очень тяжело угнаться в том плане, что ну, просто уже животное устает, эти собаки уже бегут, бегут, они уже не могут их догнать, а кенгуру такие попрыгали а себе условно, дальше. Э, их э, маленьких лапок, так, они им Вищу взагалі потрібно, лише чтобы ести там, они помогают себе В основном, їсти, да, в основном, да. То есть, э, как бы драться они ими не дерутся. Есть угу. такое, мы часто представляем, и в принципе, в фильмах, там, в каких-то мультиках, у нас часто представляют кенгуру боксерами. Так, что они там в да. перчатках, каких-то там ось, у цирку, так это теж Да, буває. да, да. Мол, они дерутся этими передними угу. лапами, на самом деле это не так. Um, <клак> дерутся они задними лапами, но и тут тоже um, у них есть как бы пятая лапа как бы странно это не звучало но вот хвост у них угу. достаточно очень сильный и когда они дерутся они просто весь свой вес переносят на хвост и просто двумя ногами бьют. То есть они совсем ну, маленькие лапки они ничего не делают. Да, вони, они величезными мах... лапами вони стрибают и на хвосту под этот час они находятся. так? Да, причем у тоже всех. дерутся не все кенгуру вообще кенгуру живут группами в которых угу. живут и самки и самцы и именно самцы которые доминирующие, то есть главный самец, только он бьет э, задними ногами. Ну, а то есть остальные, считаю, оста... ну он как ругает. бы таким образом показывает, что вот я тут главный, это извини, ну как я бы. Я разумею, если находится еще один там самец, он кажется, нет, я тоже могу стрибать, да, да. и они там. У них, них возникают какие-то да, конфликты. Кто -то а кто -то... Но все равно, да. Прихивает тот далее. самец, который ударит ногами, тот угу. и будет как бы доминантным, и причем это может поменяться, то есть сегодня. Ну, Якими-періодами, вони mm -hmm. міняються домінантні самці, але но вот, ногами ударить найсильніший. Якщо ми будемо казати про кенгуру, які існують, живуть у зоопарках, так? це досить ну, така тварина, яка не є, якоюсь, там, такой, яка є зовсім у кожному зоопарку. То есть это редкость, на все ж таки такая тварина, хотя я разумею, если их там в Австралии так богато, почему их не у нас тоже много? Ну тут еще зависит от климата, хотя у нас в зоопарках в основном зимой, угу. то есть ну, даже не зимой, когда вот только холодает немножко и весной, осенью они находятся в помещениях. И есть на практике других зоопарков, когда пытались а, как бы, чтобы животные привыкли к климату, там в Москве такие, ну, не эксперименты проводили, но пытались как бы, чтобы они Чуванна привыкли. Но взимали, они, кстати, так? да и и они жили действительно, они привыкли к климату, mm -hmm. к нашей зиме. Поэтому, в принципе, это ну, достаточно редкое животное, но все равно, в принципе, по содержанию они не так сложны. То есть они кушают траву, это травоядные mm -hmm. животные. Ну, то есть им нужно создать просто условия для вот именно вот перезимовки, если они действительно не привыкли еще э, к нашим зимам. А так, в принципе, ну, в основном у нас держат в зоопарках маленьких э, кенгуру. Вообще кенгуру около 60 видов. Mm -hmm. И кенгуру. в Австралии. Да. Uh -huh. <laughs> И их там ближайших родственников. Uh, Но ну, у нас вот в зоопарке, например, были чернолицы. Это кенгуру, которые относятся к более крупным видам. Uh -huh. Сейчас у нас кенгуру Бенетта. Uh, это более мелкие. Вообще в природе они живут на деревьях в основном. Uh -huh. Очень тоже странно кенгуру на деревьях. А как Ну воду? есть виды, которые живут э, на равнинах, каких-то есть, которые в лесах, есть на деревьях, есть mm -hmm. в горах. То есть кенгуру тоже Взять, нашли це, себя везде. А в это в дом, где только кенгуру и они такие, такие, такие. Mm -hmm. Да, еще Летают? Нет? <сум> нет, летать хотя в принципе mm -hmm. вот те, которые вот те же бинеты, они живут на деревьях и они могут с дерева на дерево перепрыгивать, ну 9 метров в длину mm -hmm. точно. То есть ну в принципе Летают уже. нормально. Поэтому да, у нас в зоопарке сейчас один самец бенета, Еще и второй, но он по программе по размножению в другом зоопарке сейчас mm -hmm. находится. А после реконструкции э, у нас будет э, Дикая Австралия. Э, и там у нас будут э, планируется завести целое семейство. Вот именно Кенгуру бенета. Они более мелкие э, и ну, такие. тибе, да, волень миле і приємне, а, поэтому от частіше їх саме содержать в зоопарках. А скільки потрібно часу для того, щоб ось маленький кенгуронок, чи будемо казати так, ось вже коли цей кенгуронок, він там виліз із сумки матері, так, і скільки йому часу потрібно для того, щоб він там самостійно почав щось робити далі? Ну, от як раз вилазять они з сумки, уже когда они могут все делать ага. сами. То есть рождаются они им 7 недель. А дальше они ползуть к сумке там они эм... Вообще у кенгуру, у самок четыре молочные железы. Вот к одной из них они прилипают в буквальном смысле, потому что они еще настолько недоразвиты, что сами они даже питаться еще не mm -hmm. могут. Они прилипают, и молоко им поступает, просто впрыскивается в рот Вы принудительным, роблять, принудительным а? ага. способом. Так три месяца они там живут, потом они уже э, отлипают, скажем так, и уже постепенно начинают доставать голову. То есть они еще не вылазят, но уже достают голову, там пробуют траву уже, mm -hmm. то, что кушает мама мама а дальше до 9 месяцев они еще сидят потом они постепенно начинают вылазить залазить обратно а, то есть туда да и mm -hmm. вот только где-то в полтора года они уже могут окончательно вылезти и уже жить своей жизнью но при этом они тоже иногда могут вернуться к маме и получить порцию молока. А вот э, кенгуру, они рождаются лишь по одной особи, или, возможно бывает, что там в час две, три там Нет, так? в основном они рождаются по одной особи, mm -hmm. но когда у мамы в сумке находится кенгуренок, уже в это время может развиваться другой. А, mm -hmm. Но тут тоже у кенгуру такой есть момент, что они умеют притормозить, скажем так, свою беременность. Mm -hmm. То есть если самка видит, что у нее вот уже скоро должен один родиться, а тут этот еще не вылез, она может приостановить э, вот внутриутробное развитие, вот это вот mm -hmm. на какой-то определенный срок, тоже непонятно, каким образом yeah, это происходит, но вот как-то так заложено природой, что вот она может понять, что еще нельзя, и поэтому вот как-то приостанавливать все эти процессы развития кенгуренка, и вот он до того момента, когда вот она увидит, что уже опять можно рожать mm -hmm. нового, вот тогда опять продолжается развитие. Вот же становник Дійсно, кенгуру – це така тварина, про яку можна говорити дуже дуже довго, але краще на неї дивитись. І ось ми вже чекаємо усі, коли нарешті, нарешті, це буде ще не скоро, але все одно, коли нарешті відкриється знову ж таки наш улюблений харківський зоопарк. І як нам тільки що розказала Ліза, там буде знаходитися нова зона, яка буде називатися як. Діка Австралія, дика Австралія, і саме там будуть існувати ціле сімейство кінгуру, і ми з вами будемо приходити дивитися та насолоджуватись. Зараз хочеться ще раз нагадати, що сьогодні у нас у гостях була Ліза Ткачова, представниця харківського зоопарку. Дякую, що прийшла. Дякую. залишайтеся з нами.